Так, продовжуємо. Продовжуємо запись. Великий. Я вообще чорт. Каракачі. У мене співочка одне наляпав мені вже. Нутряки. Нутряки. Все равно только начало. Ну я не знаю, у меня серого кроля не было. Бакінчики. Кролики. А почем молодежь? Почем молодежь? Самочки. Почем такі? Такі 250, ці по 300. А по скільки їм отим меншим? Та ну десь в пределах 3 місяців. 3 місяці може, не? Ну там же різні, ці ось чуть постарше. А я дивлюся, що це. Ну то самці. По 4 місяці. Ось цьому 9 місяців. Ну що ти там? Ну що тут цікаво? Ракінчики. Нитиші. Хочу посмотреть кремацию. Він скривився. Если самка подкупу будет я тебе говорю тебе, эти по 400, я эту пару... Парень продав красную быку. И цвета там желтый, красный, где по 500, там по 600 штук. Это рабочая пара, Кого-то, блядь, вдома не хотять, а в кого-то, блядь. это приведет одного зеленого. На следующую субботу все иралки. Да? Это не дурно. Да ты что, а что все на мене Блин, красиво. Семья яка. Голубые. Вообще. Нема кое спитати.
самі. Красиві. Крупні. Полтушка такая. Это Днепра, да? Я думал, что Днепр там. Сарочка. Молодежь. Рецепт чуть-чуть. Ну иди за кого-то кого-то. Мандарины. Ну вы не вовремя, не вовремя. Поет он не говорит. Да? Говори, Москва, разговаривай. Я думал, почувствовал. Выставка это. Не идет, стоит. Выставка стоит. Цветочки. Красавчик. Тоже. Всякие. Подарки. Новинчики. Фонари. Там. Чи пройтись вже пройдусь, мабуть, зараз. Тут. Бакінчики. Там газони. Гіандоти. Кошечка яка. О, собачки. Ой, мои красавчики. Какие магнитики. Это красота. Что такое? Мамка яка. Красавчик. Лисики. Да, у нас здесь тут, если так можно взять. Драконы. Люди ще тільки з'їжджаються. А скільки ви просите? Беру, кажуть, большие. Скільки ви просите? Гуска 85 килограмм, чтобы соответственно. Гусак, то есть гусак 80. Ну, это будет 700-800 гусак, 500-600 гуска.
Они Я большие. хочу Это кров. по цене мяса чисто. Ні, ну понятно, я хочу, я б купив, якщо всього. Там продав. гусаки 9 с лишним килограмм. Да. Я вчора важив А таке це інтересно, гусак? Оце гусак. Саме тяжелый цей. Да, 9,5 или 9,700. А що за порода? Просто домашний. А, домашня. Да. Скільки йому? Ну, він старий, бачу. Какой? 4,5 5,5 месяцев. 5,5 месяцев. 12 апреля я на день космонавта. Хороші гуси. Домашні. Домашні. Я не знаю, сколько лет назад сюда. Вони дають красні все, а потім уже подавлення, вода, вони починали вилити. Туркоточки. Туркоточки. Все опять голуби. Хорошо. Тухой. В последнее время ненормально. Юрий Диополь. Ты за рулем где? Да это не мой, блядь. Гречаный голубь и красная голубка. Я у Юры взял пару красных. У меня есть, но не то, дают не то. Голубь у меня 15. У меня свои. Один порвал, один Кому говорить? Кому говорить? Пищать. Цесарята. Цесарята. Мандаринка. Так, ладно. Пока. Все.